А вот если привести людей с Деребасовской и Греческую площадь сделать амфитеатром, страх невозможного у нас присутствует в каждом. А главное, что каждый скажет, что надо кого-то спросить, надо же кому-то. А этот кто-то ⁇ это мы с вами. Любовь к центру города, к городу. И для меня это вот та розеточка, в которую подключается моя батарейка. Архітекторка з Одеси, за спиною якої чимало успішних оригінальних проєктів. Це реставрації історичних будівель, готелі та ресторани, які прикрашають центр міста та його вулиці. В Одесі разом з донькою Маргаритою Чернишенко вона заснувала агенцію Архаббюро. Від початку Великої війни її команда створила кілька оригінальних проєктів в Одеській області. Так у Доброславі з'явилась Алея Слави із символічними птахами, що злітають угору до сонця. Визначне місце пам'яті алею героїв Архат Бюро спроєктував у місті Південному. Та справа всього життя втілити у рідному місті свою головну мрію. Зробити Одесу справжнім магнітом для туристів. Ділиться пані Тетяна. У нас є така версія розвитку города. В которые мы опираемся на то, что мы хотим вернуть градостроительную схему, которая была заложена в городе. Проявить ее. Может быть, по-своему ее поняв, но как жители Одессы мы понимаем, что это необходимо сделать. Иначе те туристы, которые приезжают в Одессу, они ходят по трем улицам, у них нет удобства в перемещении. Они не знают, как. Екатерининской площади дойти до Ланжерона. Конечно, по улочкам, через парк Шевченко возможно, но если дать им возможность выхода прямо на набережную, то они найдут и парк Шевченко, и Канатную, и Морозлиевскую. Они пойдут по ходу, и эти все улицы тоже приобретут новое звучание. Они не станут тупиковыми, они станут включаться в главную артерию прогулочную. Пані Тетяна пропонує новий погляд на реконструкцію європейської площі. Місце можна перезавантажити в абсолютно новому прочитанні перлині, як люблять називати наше місто біля моря. Сьогодні Одесити залишають тут прапорці на пам'ять про загиблих захисників, і саме цю ідею можна втілити у сучасному центрі героїв. памятник каждому человеку, каждому жителю города, который отражается в жемчужине. И мы мечтаем о том, что было не просто какая-то там статуя, какая какой-то памятник или символ какой-то, а мы хотим так, чтобы он включил в себя все, там и сцена, там и водопад, через который можно пробегать, он может оставлять свою струю, и внутренние пространства, которые можно использовать для ретроспективы Одессы поскольку они теневые, там можно на потолок проецировать, можно устраивать вечерние шоу, то есть внутри шара можно располагать оборудование, которое будет, например, лазерное шоу, то есть струи, которые будут выходить и устраивать на них лазерное шоу. Вот. Опять-таки можно устраивать концерты, можно выставлять на улицах портер и создать вот такую вот действительно площадь. Она треугольная, с шаром, то есть это, в общем-то, площадь распределяющая энергии, которая заходит с моря в наш город, и почему бы в ней не искупаться вот нам всем в этих энергиях. Творчие пошуки начались задолго до войны. В 2016 году, когда начали активно застраивать Аркадию, Многі архітектори чуть стріпенулісь. Ми тогда теж задумалися этом і начали виходити з зони комфорта. Через рік Тетяна Габерс про презентувала ідею компанії Архабюро у Києві проект із символічною назвою Чайки, який пропонує створення підвісної набережної в Одесі. Мы создаем навесную набережную, которая единой артерией соединит ключевые точки Одессы и для каждого жителя представит сервисы, благодаря которым опыт прогулки и передвижения на трассе станет непревзойденным. Ну и так далее. То есть это вот такой променад. Это чайки. Потом мы смотрели, ну что опытная протяженность прогулки может быть 26 километров. Это верхняя и нижняя. 364 тысячи метров квадратных. Общая площадь эстакады, 30 точек соединения с городом. Это до 16 фонтана. Нову естакаду пані Тетяна бачить від Приморського бульвару до 16-ї станції фонтану і аж до Аркадії. Це колійна конструкція, на опорах якої рухається електротранспорт. І вона сполучає воєдино усі принади прибережної зони. У проєкті врахований світовий досвід, підвісні сади, зарядні станції живлення і багато, дуже багато зон відпочинку. Передбачена інфраструктура для велосипедистів і роллерів. Наприклад, станція. станція може бути многоуровня, в ній може дійсно і отель, але привышення над уровнем міста, тобто, як вона прячеться. Тобто, в зоні станції можуть бути ці два этажа, а остальные просто прячуться вже в склоні. Цей проєкт автори назвали Чайка. Це один з найбільш амбітних її ідей, які не лише спрямовані на туризм, а й для досконалення інженерних мереж, які для міста складають велику проблему. У нас есть схема существующего водопонижения, вот, отведения этого склона, эти шахты наши, которые, на которых уже построены дома частично. Это вот в районе Чкаловского. Это задача номер один для города: вернуть эту систему, потому что она необходима для города, иначе она разрушает склоны. В Аркадии на ней сидят уже пляжи, дискотеки, и она там уже несколько взрывов произвела, когда идет большая вода большие дожди, потому что просто из-за непроходимости этих труб она взрывает все, что находится над ними. Таким образом вот, э, можно восстановить сеть инженерной сети, укрепить склон. То есть вот эта чистота как бы, строений с, правильным, с правильной организацией инженерных всех мероприятий, она укрепит склон. А зараз я вам хочу показати, як буде виглядати наша естакада. По нашому проєкту вона полягає на 8 метрів ніж склону. Отдовської стежки буде йти потяг. Це район отради, і ця стежка і є та зона, по якої буде йти наш потяг. А над нею буде е, набережна естакада, з якої буде відкриватися ексклюзивний від моря. Зберегти обличчя Одеси, але відкрити для неї нові можливості комфорту і екологічності це нова концепція, яку пропонує Архаб-бюро. Крім того, варто максимально розширити і існуючі туристичні маршрути, доповнити і вдосконалити. А от якщо привезти людей з Дерибасовской и греческую площадь сделать амфитеатром, который проходит, а греческий дом сделать пассажем, открыть два больших портала, предложить собственнику открыть два больших портала и пропускать людей через центр, который дальше идет на проспект Героев, и тогда появятся две площади, амфитеатр и вот перед бизнесом там очень хорошо продуманная эта часть но она не работает из-за того что нету вот этой линии нету потока людей там мусорники там невозможно пройти там неудобно вежать паркинг там все неудобно а если сделать вот такую линию сразу станет все удобно и тогда через мостики мы можем привести на книжку, книжку сделать просто перекрытие, сделать второй этаж кафе, кафешный видовой. И даже у нас там есть небольшое кольцо обозрения в районе школы, обозрение, в котором можно, поднимаясь, увидеть самый лучший вид на город вот с этого колеса будет вот такой же вид на город, появится еще одна точка. И это сразу станет променадом, это сразу станет зоной прогулки. И она нас приведет на, в Кировский сквер, который раньше был ярмарочной площадью. Там посередине стояла башня. И поднятый флаг на башне вещал городу о том, что там проводятся торги. Ну, то есть там идет торговля. И когда ярмарка открывается, там поднимается флаг. Ми пропонуємо відновити башню, піднімати на ній флаг і проводити там наші ярмарки. І через Кировський сквер, скервиті вокзал Прівоз зоопарк, парк Куликового поля і к, к мускомідії вместе з театральною площадкою. Незважаючи на повномасштабну війну, архаб бюро не зупиняє свій творчий пошук і пропонує нове прочитання одеського спадку. Бо впевнені історичні будівлі потрібно не просто реставрувати. Когда я вижу, что оно только разрушается, когда я понимаю, что моего опыта и моего видения хватает для того, чтобы объять город и понять его структуру, когда мы его восстановим, в него опять вернутся те люди, которые могут его поддерживать, то есть средний и выше среднего класса, которые готовы жить в старом городе, зная его силу, зная его мощь, страх невозможного. У нас присутствует в каждом. А главное, что каждый скажет, что надо кого-то спросить, надо же кому-то. А этот кто-то — это мы с вами. Любовь к центру города, к городу. И для меня это вот та розеточка, в которой подключается моя батарейка. И я занимаюсь реконструкцией старого города. И каждый раз, когда ты открываешь тут гипсокартон, и просто ты не знаешь, за что хвататься быстро нести стойку, которая будет удерживать этот угол, потому что кажется, что он сейчас рухнет. Потому что его разрушили все. Какой-то сантехник, какой-то электрик и время. И как только то есть с выгрызаниями клинчатых перемычек, с устраиванием проемов, в, с расширениями, без укреплений, как он стоит, этот старый город? Не знаю, они, наверное, договорились эти камешки держаться друг за друга, и вот чтобы был еще образ старой Одессы, потому что другим образом я не знаю, как они держатся. И перекрытие, которое ты видишь балку, она породистая, хорошая, а когда она уходит, в, когда ты ее вынимаешь, она просто гнилой карандаш такой, на котором еле держится, потому что атмосфера, влажность уже разрушила. Ту часть, яке не держиться на стіні. І вона только утяжеляется з кожним годом. також Архатбюро презентує власне бачення розвитку ділового центру Одеси та амбітного проекту Коло, яке об'єднає міста України.